Всем привет! Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только подробные обзоры с целью сэкономить вам средства. И сегодня я расскажу вам о фанатском планшете. Это Redmi Pad Pro Harry Potter Edition. Насколько он хорош, есть ли смысл его покупать, есть ли разница между ним и Poco Pad, который недавно торговался на Алиэкспрессе. Сейчас я вам покажу свою телегу скидок. За 20 400 рублей, плюс я еще и благополучным образом на него уже делал обзор, уже делал прожарку, и по большому счету это почти одинаковое устройство, но, к сожалению, к сожалению, для Гарри Поттера. Но не будем о грустном. Что там интересного? Разумеется, интересно то, что это планшет на 12 дюймов, разумеется, IPS. Помимо этого у него сразу в комплекте идет стилус. Все стилизовано под вселенную Гарри Поттера. Есть своя тема в операционке, которую по большому счету можно и на Redmi Pad Pro скачать. Ну ладно. Камера, фронталка и основа. Помимо этого Type-C-шник для зарядки, который заряжает его быстрее, чем за 2 часа. И неплохой процессор. Насколько целесообразно его приобретать, вы узнаете в ролике. Смотрим. Перейдем к распаковке. Упаковка выполнена в стиле вселенной Гарри Поттер, на ней есть эмблема Хогвартс и краткие характеристики у модели. Выглядит упаковка отлично, да и выполнена она из плотного качественного картона. Упаковка неплохая, но, как по мне, вау-эффекта, разумеется, нет. В комплекте мы имеем коробку, в которой лежит конверт с магнитной печатью. Его, к слову, можно использовать для транспортировки планшета. В конверте также находится чехол-книжка для планшета в соответствующем стиле. На нем есть различные рисунки и, конечно же, эмблема Хогвартс. Сам чехол довольно удобный, плюс у него есть петелька для стилуса. Далее в комплекте можно обнаружить 4 набора интересных стикеров, сам планшет, коробочку со стилусом, краткое руководство пользователя, ключ для извлечения слота под microSD на 1,5 терабайта, кабель для зарядки с USB-A на Type-C и блок питания на 33 Вт с китайской вилкой. На глобальную версию данного планшета под названием Poco Pad у меня уже был обзор. Кому интересно, посмотрите на канале. Минус за то, что блок питания и кабель выполнены в обыкновенном стиле, никто не заморачивался. На этом прелести упаковки закончились. Габариты планшета 280 на 182 на 7,7 мм, а вместе с блоком камер 9,6 мм. Весит он 578 граммов. Летим дальше. Розыгрыши моря, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это я ежемесячно разыгрываю по смартфону Poco X6 Pro. Иногда будут другие плюс-минус той же ценовой категории. Условия для розыгрыша просты. Подписывайтесь на канал с колоколом, оставляйте любой осмысленный комментарий больше 5 слов, и либо в комментарии, либо в описании своего канала указывайте свое имя в телеге. Подписывайтесь на телеграм-канал скидок, и вы автоматически в розыгрыше. Присутствовать на стриме не обязательно. К слову, я еще Poco F6 Pro разыгрываю, условия в описании. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме. Перейдем же к планшету. Начнем. Приобрести планшет можно в серой, синей и зеленой расцветке, плюс в расцветке Harry Potter Edition. Дизайн устройства такой же, как у Poco Pad, только на тыльной части планшета есть эмблема Хогвартс. Корпус выполнен из металла, материалы тактильно приятные, собран он хорошо, но вот расположение мини-джека на 3,5 мм и разъема Type-C несимметричное. Перфекционисты будут плакать. Далее, на корпусе расположена кнопка питания, качели регулировки громкости, разъем USB Type-C OTG версии 2.0, к сожалению, микрофоны и 4 стереодинамика с поддержкой Dolby Atmos. Качество звука неплохое, динамики громкие, персонализировать звучание под свои предпочтения возможности есть, так как в настройках можно обнаружить предустановки звучания и кастомный эквалайзер. Вибромотора нет, что стандартно для планшетов. Данная модель поддерживает Smart Pen и чехол-клавиатуру, тоже оригинальную. Стилус обыкновенный с 4096 уровнями чувствительности к нажатию, силой активации 10 грамм. Выполнен он под стиль планшета, но в коричневом цвете, как чехол. На нем есть разъем для зарядки Type-C, а также 2 механические кнопки. В паре с планшетом данный стилус особо не отличается от более дешевых стилусов, так что приобретать отдельно я его не советую. Летим дальше. Redmi Pad Harry Potter Edition оснащен IPS-дисплеем на 12,1 дюйма с разрешением 2560 на 1600 пикселей, защитой Corning Gorilla Glass 3 версии, поддержкой технологии Dolby Vision. Экран имеет соотношение сторон 10 к 16, а соотношение экрана к корпусу 83,6%. Плотность пикселей 249 ppi, контрастность 1500 к 1. Пиковая яркость по заявлению производителя 600 нит. По моим замерам на 100% яркости экран выдает 435 люксов, чего мало для повседневного
повседневного использования, но, конечно же, если пользоваться планшетом только в помещениях, дома, то в целом яркости достаточно. Но на пляже будет неудобно и неприятно. Функция автоматической регулировки яркости отрабатывает хорошо, частота обновления экрана максимум 120 Гц с автоматическим режимом, а в настройках также можно выбрать 60 и 90 Гц. Мультитач на борту, экран спокойненько откликается на 10 касаний одновременно. Функция для разделения экрана на борту, можно разделить экран на две части, открывать приложение в отдельном окне и не только. Далее, разблокировать экран можно стандартными видами разблокировки, а также распознаванием лиц. Срабатывает распознавание лиц в целом хорошо, как в вертикальном положении планшета, так и в горизонтальном. Биометрические данные можно завести до 2 лиц, за что плюс. Летим дальше. Процессор установлен Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2 с техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами. Максимальная частота у него 2,4 ГГц. Графический процессор Adreno 710, оперативная память LPDDR4X на 6 или 8 ГБ. Внутренняя память UFS 2.2 на 128 или 256 ГБ. Интерфейс Xiaomi HyperOS на базе Android 14 версии. Интерфейс недоступен на русском языке, потому что это не покапад. Но перевести при желании есть возможность. Опять же, кому надо, тот легко ее найдет. Тема для интерфейса установлена в стиле вселенной Harry Potter, но на этом все. Система работает очень плохо, как, к слову, и сенсорный отклик у экрана. Можно долгое время пытаться набрать одно и то же слово, используя экранную клавиатуру, потому что система виснет или экран не откликается на касание. Может быть, это конкретно глюк моего планшета, но пока так. По связи имеется поддержка Wi-Fi 6 серии, Bluetooth чип установлен в версии 5.2, список поддерживаемых аудиокодеков вы видите на экране. NFC модуля, разумеется, нет, как и нет поддержки спутниковой навигации. Далее, емкость аккумулятора 10 тысяч мАч, в PC-марке устройство выдало 10 часов 17 минут, тест я проводил на 100% яркости с автоматическим режимом подбора частоты. Redmi Pad Pro, который Harry Potter Edition, поддерживает быструю зарядку до 33 Вт. Зарядился он у меня от 0 до сотки быстрее, чем Poco Pad, за 1 час 55 минут. Poco Pad обычно 2 часа заряжался. Поедает за час просмотра видео на YouTube на 100% яркости по Wi-Fi 30% заряда. Притом у Poco Pad был 20. То есть расход хуже. Это все из-за магии, да? В играх за 1 час уходит около 35%, 40%. Яркость планшет сбрасывает после 15 минут. В Genshin Impact играть можно только в какие-то малотребовательные игры, но из-за плохого сенсорного отклика даже в них играть мне было некомфортно. Перейдем к тестам. Тротлинг тест проходит плохо. 235 гипсов минимально, максимально 327 гипсов, в среднем 288 гипсов на 100 потоках при 30 минутах. В Geekbench 6 в GPU скоре 1796, в сингл-коре 1036, в мультикоре 2989, 3D Mark Wildlife стресс-тест показал 2989, Wildlife 2989, Wildlife Extreme стресс-тест 804 и Wildlife Extreme 801. В Antutu планшет выдал 552 тысячи попугаев, Storage тест показал 53 тысячи, стресс-тест прошел неплохо, результаты вы видите на экране. Летим дальше. Планшет оснащен фронтальным и основным сенсором, которые могут снимать только в 1080p 30 fps. Оба сенсора на 8 мегапикселей. В стоковом приложении камеры есть видео, фото, ночной режим, шот-видео с различными эффектами, музыкой, изменением скорости. Примеры видео и фотосъемки можно смотреть в ролике на планшет Poco Pad, и короткие примеры с планшета Redmi Pad вы сейчас уже в принципе увидите. Минусы: не оптимизирован расход заряда аккумулятора, система работает с заметными подвисаниями, мало яркости, нет спутниковой навигации, то есть GPS нет, вибро нет места под сим-карту в слоте, хотя там она спокойно могла бы поместиться. И те же OnePlus-овские планшеты с симкой, которые по железу чуть хуже, чем этот, за те же деньги, по мне, имеют плюс относительно этого планшета. Блок питания и кабель выполнены в обыкновенном стиле, мини-джек на 3,5 мм расположили, как и Type-C-шник, несимметрично. Плюс конский ценник. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи, ему личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Не забудьте, что на канале Польза стрима я уже гонял этот планшет в прожарке, Poco Pad то же самое, и как он себя показал, можете посмотреть. И резюмировать я бы хотел довольно просто. Смотрите, планшетов просто море. Я 1000 раз повторял, что если вы берете планшет, это как айпады. То есть их берут на 550 лет. Ты берешь его надолго. Если брать Poco Pad или Redmi Pad Pro, то ты, если будешь играть, тебе нужно сидеть на зарядке. Вот у меня сейчас сын юзает Poco Pad, и он плюется в прямом смысле, потому что ему нужно постоянно быть на зарядке. Если говорить про альтернативы, вот смотрите, Mi Pad 6 в одну из распродаж был в моей телеге скидок 19 832 рубля. Да, это 8128, но это нормально. 19 900, 20 700,
То есть все в районе того же ценника, который предлагает нам Poco Pad и Redmi Pad Pro Гарри Поттер Edition. Опять же, память, да, там 128, здесь 256, да и все отличие. Делать хорошую мину при плохой игре довольно сложно. Тач плохой, экран не яркий, заряжается долго. С покопадом такая же история. Для чего, для кого они это сделали, я не знаю. А вообще, если вам нужен дешевый планшет, и вы фанат Redmi или Xiaomi, пожалуйста, 10400 очень часто продают Redmi Pad SE, иногда по 11 тысяч. Обычный того же уровня, по большому счету, планшет, только разряжается медленнее. Поэтому отменять девайсу однозначно да, потому что это штука для фанатов. Я не знаю, как много этих фанатов, но, скорее всего, очень много, потому что они выпускают это дело. Если говорить, допустим, о Genshin Impact, помните, были наушники от Redmi? Так они разлетались. Даже когда я их купил через 3 месяца после старта продаж, я их на Авито спокойно продал, и их еще днем с огнем не найти было. Вот то же самое, мне кажется, по поводу этого планшета. Есть фанаты, им все равно по поводу характеристик железки. Фанатам, мне кажется, понравится. Но в целом я свою позицию обозначил вам 1000 раз, что ноутбуки и планшеты не ходовые товары, вы всегда сможете их купить, а приобрести вам желательно что-то, чем вы сможете пользоваться очень долго, потому что это не смартфон, продавать это будет сложно, и использовать, если это не юзабельно, будет тоже сложно. Надеюсь, вам такой подход понравился. Пишем в комментах, продолжать ли делать обзоры на планшеты. Я понимаю, что это специфическая тема. Подписывайтесь на канал с колоколом. Добра и удачи вам, дорогие друзья.